Приветствую вас, мы продолжаем наш эфир. Спасибо за то, что вы с нами и в нашей студии. Мой следующий гость Красимир Янков, исследователь Amnesty International. Здравствуйте, Красимир. Здравствуйте. Ну вот 20 мая Amnesty International опубликовали отчет, в котором ссылаясь на показания пленных на востоке Украины, заявили, что обе стороны конфликта на востоке Украины применяют пытки по отношению к задержанным. И согласно данным отчета, о котором мы будем говорить подробнее, подробнее сепаратисты даже устраивают казни, захваты. Цитирую, есть многие факты издевательства со стороны батальонов «Спарта», «Призрак». Пара случаев таких есть со стороны проукраинских сил, в частности, ДУК «Правый сектор». Ну вот, Крисимир, к вам вопрос, каким образом… Удалось собрать такие угу. данные, да, угу. и как это вообще происходит, чтобы тоже мы с телезрителями понимали, откуда, откуда эта информация. Берется. Угу. Угу. Да, спасибо. В общей сложности для этого отчета мы опросили 33 человек, из них 17 были в плену у сепаратистов, и 16 у них были в плену у проукраинских сил. Все, кроме одного из этих 33 людей, нам рассказали про жестокое отношение, пытки, а в некоторых случаях мы общались со свидетелями, которые стали свидетелями убийств украинских пленных в плену у сепаратистов, а конечно мы не верили никому на слово, всю, всю эту информацию мы проверяли другими способами, то есть мы собирали любые возможные медицинские документы, сообщения в СМИ, любые возможные официальные дела, если там на них были заведены здесь или или по, или по ту сторону, а мы проверяли это если, через видео в социальных сетях, например в случае, в случае с, плен, с казненными украинскими пленными есть видео хотя бы в трех из этих случаев где эти люди видны в плену у сепаратистов они живые они а, в порядке да конечно они потрепаны боем и так далее но они живые но к сожалению уже в следующий момент они вернулись а, на подконтрольную территорию украины как, как груз 200 то есть их в какой-то момент убили и а, мы пытались собирать а, информацию, как это точно было, основываясь на свидетельских показаний, СМИ, медицинских документов и так далее. Но как в таком случае доказать наличие пыток? Uh -huh, uh -huh. Тем более, что мы говорим про обе стороны конфликта. Да. ну Про, про, про пытки, не, не, к сожалению, а, надо сперва подчеркнуть, что все пытки и жестокое обращение с военнопленными являются военным преступлением, которое нарушает прямым образом Женевские конвенции. Эти конвенции, их также называют «провела ведения войны». И несмотря на то, что официальной войны, объявленной в Украине, нету, это здесь антитеррористическая операция, а Россия вообще от, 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 отрицает какой-либо… Не считает себя стартоваткой. Да, не считает... Это не означает, что люди, которые там воюют и люди, которые попадают в плен, что их не защищают а, Женевские конвенции. И а, это не означает, что командиры по обе стороны, военные, они а, а, тоже попадают под... А, действие этих конвенций, то есть это означает, что они тоже должны ставить а, как свой приоритет а, безопасность цивильных граждан, там, мирных гражданских, которых там живут а, и так далее. Конкретно про про пытки. А в случаях, когда мы общались а, с людьми, которые а, только что вышли из плена или это было недавно, а мы видели, нам показывали следа на своих телах, что это было, как это было, а мы пересмотрели рентгеновские снимки с поломанными костями, потому что часто это избиение приводит к поломанным костям у некоторых людей выбивали зубы. Например, с одним из украинских военнослужащих, с кем я встречался в госпитале, он тогда еще лечился, он просто показывал пулевое ранения, потому что ему простреливали ноги, втыкали нож в тело. То есть это все было видно, и это, ну, с этим можно было ознакомиться. А в случае с погибшими украинскими военными, мы потом, благодаря их родственникам, которые к нам тоже обратились, мы успели получить документы аутопсии то есть из морга, ДНК анализы, что это именно те люди, о которых, о которых они говорят и так далее. Вот вы говорите о Женевской конвенции, а знают ли о ней вот люди, которые совершают все эти преступления? Скорее всего, нет. Скорее всего, нет, но это не означает, что то есть незнание закона это не оправдывает людей, которые это совершают. И поэтому наша основная рекомендация, наш основной ответ на вопрос, ну и что потом, когда вы про это рассказали, что нас очень часто спрашивают, это требование провести расследование по всем случаям, которые, о которых мы, которые мы озвучили. И это расследование должно быть немедленным, потому что чем дальше времени находится период данного события, а люди забывают. И, и, если люди пережили пытки, это тоже очень большая психологическая травма. То есть, если через это происходит через первые несколько дней после данного события, то человек, он готов про это рассказать, потому что он хочет справедливости, он, он хочет какой-то ответственности. Но чем дальше этого времени, тем ему сложнее это все вспоминать. И это еще раз он переживает эту же травму. Но несмотря на это, вот сейчас наше основное требование к украинским властям, особенно в частности преступления, которые совершены проукрайскими силами, чтобы все эти факты были расследованы, и если будут доказательства, чтобы виновные были привлечены к суду, но также, чтобы были гарантии для справедливого судебного процесса, то есть, чтобы им предоставили адвоката, если у них такого нет, и так далее, и так далее. То есть есть такие международные гарантии, под которые Украина тоже подписалась, как часть международных договоров гуманитарного права. И вот мы обращаемся, ну, не только к местным властям, но просим в целости это все расследовать и узнать, что именно там происходило на Скажите только, кому конкретно, да, нужно обращаться тогда, чтобы это все расследовалось? Это к прокуратуре, это военная прокуратура. Какие органы в Украине за это отвечают? Ну, если мы говорим в частности про преступления, которые совершили военные, то есть официальные военные а украинские, то там есть военная прокуратура. Если мы говорим про преступления, которые были совершены так называемыми неофициальными военизированными структурами по ту и по обе стороны, это уже дело СБУ. И здесь мы хотим отметить очень позитивную реакцию Службы безопасности Украины, которая сразу после нашего отчета сделала заявление, что она готова на сотрудничество с нами. То есть вместе с военной прокуратурой они это все будут расследовать. Сегодня у нас была встреча в здании на улице Владимирской, и это было повторено со самыми высокими лицами ВСБУ это нам повторили, и мы сейчас подготавливаем передачу этих данных им, и надеемся, что они смогут привести к ответственности людей, на которых есть весомое свидетельство, что они были замешаны в пытках. На самом деле можем посмотреть видео с освобожденным добровольцем Сергеем Щегловым, который почти 7 месяцев был в плену, потом прокомментируйте это изначально избиение, пытки, голодный месяц, две недели без одежды, голы на полу, поломанные ребра, электричество, подключение напрямую. А что от тебя хотели добиться? Ну, ну, они утверждали, судя из военного билета, что я разведчик, шпион, корректировщик. Ну, в общем, все, все, все роли, которые только можно себе придумать, я для них был В военнике написано было, что он и ну, Сантесбу, соответственно, не подход. Ну, а я ну, говорю-то не я говорю просто ехал воевать. Я и был в Луганске, и в Донецке. То есть меня перевозили. Там у них тоже беспредел происходит, они там друг с другом воюют, и в формировании их, да, разоружают друг друга, захватывают, перехватывают. Ну, я был ну, последним вот, в здании СБУ, когда сидел, да, я уже в Донецком, да, уже в, в четвертых руках. Уже. Ну вот Сергей, он себя вел достаточно адекватно, да, вот только его освободили из плена, и он так об этом рассказывает, и, может даже по нему нельзя сказать, что он такое пережил на самом угу. деле, вот почему вот такая разница, потому что мы сейчас посмотрим следующее видео, да, вот что доказывает обратно, не всегда так бывает, например, как угу. с Сергеем, не всегда такая реакция у ребят, давайте посмотрим, потом обсудим многие ребята уже в первые минуты ведут себя достаточно неадекватно. Кто-то пытается куда-то спрятаться, кто-то пытается бежать. Но ну, опять же, вот и он, да, что он говорит, спрашивает, можно мне сделать, можно мне покурить, можно мне это. И это будет на протяжении ну, ни одного дня, ни одного ни одной недели. Uh -huh. Ну вот то, что рассказал Василий Будик, мы тоже с ним общались в, в ходу подготовки этого отчета. Uh, он очень правильно заметил, что у людей психика разная, uh, ну, у некоторых она посильнее, у некоторых она послабее. Вот, например, первый человек, с которым, uh, в, который был в видео, он, uh, видно, он еще под воздействием адреналина, то есть uh, ему что-то хочется, чтобы сразу сейчас наказали виновных, это uh, быстро произошло, и поэтому он вспоминает эти uh, данные достаточно uh, св свободно. Но тоже надо быть очень uh, очень внимательным при общении с такими людьми, потому что а, любое настаивание на то, чтобы было в подробностях рассказано, что с ними было, это просто повторяет эту психологическую травму, которая а, сама собой является достаточно а, жестокой. А, и надо отметить, что, как я понимаю, он, его держали по ту сторону сепаратисты, и а что может украинская власть сделать по этому поводу? То есть кого она будет расследовать, как, когда ей нет доступа? А мы, мы полностью понимаем эти а, обстоятельства, что, ну, например, украинские следователи не могут туда поехать. Но это не означает, что нет других механизмов и других способов добиваться справедливости. Один из этих механизмов, которые мы рекомендуем конкретно Службе безопасности Украины, это открывать а, дела, независимо от того, что они не могут туда физически поехать, и собирать данные, собирать информацию, то есть, а, например, опрашивать а, с, с, самих вот этих пострадавших их родственников то есть все равно можно собирать какие-то данные потому что эта история то что происходит сейчас на востоке украины она не заканчивается сегодня она не закончится завтра но когда-нибудь она обязательно закончится и тогда вот эти данные эта информация будет очень важна для проведения расследования и к тому же надо отметить еще одну нашу рекомендацию мы, мы рекомендуем украинской власти чтобы она ратифицировала международный римский устав а этот римский устав является основополагающим документом международного криминального суда в ГАГЕ. А что это означает на практике? Это означает, что если Украина этот документ ратифицирует в Раде, то этот у этого суда будет юрисдикция на территории Украины. И если будет доказано, что украинские органы, расследующие органы не могут ну по объяснимым причинам поехать, например, в сепаратистские города и расследовать это, то тогда может можно подключить к расследованию такие международные структуры. То есть мы хотим сказать, что есть механизмы, добивания справедливости, и а, мы надеемся, что а, наш отчет внесет маленькую лепту а, в продвижение этого вопроса. То есть большой вопрос, почему Верховная Рада откладывает на самом деле, угу. да, на принятие ну, этого ну, почему? Ну, как, как мы понимаем, а, здесь есть некоторое недопонимание самого... самого а, Римского статута и Международного криминального суда в ГАГе. Потому что, как вы знаете, были сделаны заявления не раз, что Украина уже обращалась в эту структуру. Но в этих заявлениях содержалась такая, такая фраза, что Украина просит расследовать преступления сепаратистов и российских войск. Но дело в том, что Международный Укра... криминальный суд это независимая, полностью независимая структура. И если ее юрисдикция будет распространена на территории Украины, тоже за, за этим есть риск, что будут расследовать Украинские военные или украинские структуры, которые тоже могли быть причастны к этому этим военным преступлениям. А, да, этот риск существует, мы его понимаем, но это не означает, что э, таким образом а должна быть отказана справедливость всем пострадавшим, потому что это все просто нельзя заметать под ковер и прикидываться, что этого нет, хотя оно существует на самом деле. Вот я помню реакцию политиков, когда Amnesty International первый раз говорили о том, что есть со стороны там добровольских батальонов mm -hmm. да, такие нарушения. И как это воспринималось, что вот вас врагами называли Конечно. и пособниками путинского режима? Но на самом деле эти факты есть. Мы сейчас перейдем уже к нарушениям с украинской стороны. Да? Но вот если говорить об украинских военных, которые попадают в плен к противнику. Это всегда пытки означает? Или вот от чего это зависит, какой процент пыток? Или вот все 100% пленных подвергаются таким издевательствам? Очень трудно сравнивать или говорить в каких-то цифрах или процентах про, про это. Наша позиция, что любые пытки и жестокие обращения являются не только нарушением прав человека, но и военным преступлением. А чаще всего на базе нашего анализа пытки и жестокие обращения – случаются в первые дни и часы после захвата человека в плен. И они чаще всего случаются в неофициальных местах или де-факто неофициальных местах содержания. То есть, если человек попадает сразу, например, в официальную структуру по украинской стороне или де-факто официальную структуру, например, это же СБУ в Донецке, то тогда более-менее отношения нормальные. То есть... Да, может есть какие-то угрозы, может есть какие-то обиды, но а, пыток, жестокого обращения, простреливания ног, а, электрошоков и так далее, скорее всего, нет. Но если человек попадает в руки какого-нибудь из батальонов или сепаратистских батальонов, которые не являются официальной частью структуры, то тогда... А, там нет никаких гарантий, что с этим человеком может быть. И именно тогда мы зарегистрировали вот эти случаи пыток, жестокого обращения и убийств украинских военных в плену. Ну вот давайте теперь перейдем к другой, другая сторона медали, да, что говорится. Ну вот как реагирует сегодня украинская власть, когда вы предоставляете факты, что и... Значит, и на украинской стороне люди, которые попадают в плен, да, противники, они подвергаются тоже пыткам. Ну, мы, э, и какие факты? Откуда вы тогда берете эти факты? Потому что понятно, что вот украинские военные освобожденные, да, они рассказывают э, вам, и это, а откуда данные а, о том, то что то же самое. Мы были в, на территории так называемых ДНР, ЛНР. Мы встречались с пленными, которые были по, по эту сторону в плену, и они сейчас находятся там или в России, и мы там с ними встречались, и они это, об этом рассказывают. А, ну и, как вы понимаете, они боятся ехать на территорию Украины, как и а, некоторые украинские пленные боятся ехать а, туда. Да, то есть иметь какое-то дело там. А конкретно реакция сейчас украинских властей, мы ее оцениваем скорее всего как позитивной, потому что они нам сразу пошли на встречу, они нам заявили свою готовность это все расследовать вместе с, я имею в виду СБУ вместе с военной прокуратурой, а они, когда мы в нашей встрече, эти люди, с которыми мы общались, они показали, что да, они понимают, что там происходит, то есть они не живут какими-то грезами, они знают, что есть проблемы с добровольческими батальонами а по эту сторону, они знают там, что доверие в украинские власти в зоне АТО и подконтрольными сепаратистским территориям очень низкое доверие, что люди боятся сами жаловаться, Например, когда мы опубликовали отчет, нам начали звонить люди, с которыми мы раньше не общались, но они говорили, что да, то, что вы пишете про украинские силы, это да, по-настоящему происходит. И, но они не обращались, например, в официальные структуры, потому что они боятся или думают, что от этого ничего не приведет. Но, кстати, если посмотреть на статистику, на факты, это не так, это неправда, потому что, возвращаясь к нашему отчету про батальон Айдар и мародерство, которое было прошлым летом, мы да, тогда мы были ну, способники путинского режима, рука Кремля и так далее. Но а, наша работа тогда привела к тому, а, что на эту проблему обратили внимание. Есть открытые, и некоторые из них уже завершенные немало дел, конкретно по факту. По факту а, батальона Айдара, то есть мы видим, что прогресс возможен, а, и надеемся, что сейчас то же самое произойдет с нашим новым отчетом, и, конечно, мы будем оказывать полное содействие украинским властям, насколько мы это можем сделать, а чтобы они это расследовали, потому что мы видим, что у них есть воля, то есть они не, а, они не закрывают глаза, что это очень хороший и позитивный шаг. Что хорошо, действительно большой прогресс, по сравнению с прошлым. Да? Ну вот... Если мы говорили о том, как часто пытки пыткам подвергаются украинские военные, когда попадают на территорию так называемых ДНР и ЛНР, а вот с обратной стороны, в каких mm -hmm. случаях и как часто? Вот вы сказали о том, что если официальное да, ведомство куда попадают mm -hmm. военнопленные, значит там этого, скорее всего, нет. Скорее всего, нет. А что происходит, где это тогда происходит и насколько часто? Ну, насколько часто это, опять, очень трудно проверить, но мы можем говорить о, о том, что мы знаем, то есть о том, что нам рассказывали. А большинство людей, с которыми мы говорили, они являются гражданскими лицами, то есть это люди, которые не были взяты в плен в бою или после боя. Это люди, которых ча чаще всего хватали на блокпостах и их принимали в плен по некоторым нескольким причинам. Одна из причин, например, когда проверяют телефоны людей, например скорее чаще всего это мужчины боевоспособного возраста. И, например, у них на телефоне а, флаг ДНР. Или они были там в какой-то страничке ВКонтакте а, про сепаратистка, Или у них в телефоне а, телефонный номер какого-то командира сепаратистского батальона. Или что-то такое. А, или а, они где-то в социальных сетях а, постили, что они поддерживают а, ДНР и так далее. То есть не обязательно, а, это не означает, что у них есть оружие, они воюют. Да, есть, да. Это ДНР люди, которые проезжали. То есть мы... А, надо, надо подчеркнуть, что мы, не, мы никак не критикуем и мы не а, мы, мы не критикуем право Украины проводить антитеррористическую операцию, задерживать людей и так далее. А, нас беспокоит то, что это происходит нелегитимным путем, и когда такие люди берутся в плен, а предостав... им не предоставляются адвокаты, не предоставляются никаких правовых защит, никаких мер. То есть их берут на блокпосту, их там избивают, через некоторое время их могут перевести в какой-то подвал или в какое-то помещение, там продолжаются эти допросы, избиения. Иногда люди нам рассказывали, что... А вот в таких случаях их заставляли, например, давать их пин-коды, их не банковские карточки, просто люди, которые держали, снимали все деньги. В одном из случаев нам рассказывали, что пленного заставили переписать его автомобиль на какого-то бойца одного из этих батальонов, и только потом их этих людей передают в официальные структуры и перестают перед судом, например. И вот этот период, он может длиться от нескольких часов до нескольких дней или недель, он является абсолютно незаконным. Например, мы писали письмо в Генеральную прокуратуру с просьбой прояснить нам, на каком основании задерживаются люди, то есть как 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 каков пр пр правовой статус у данного батальона, но а, так ответа мы так и не получили уже наверное, месяца полтора. И а, сейчас мы надеемся, что а, это все будет расследовано, и если там по-настоящему будут найдены такие факты, которые нам рассказывали, то это приведет к чему-то. Mm -hmm. Ну вот, а, также Amnesty International мы посещали задержанных спецназовцев mm -hmm. из Тольятти. Вот, а, это такая, знаете, большая информационная волна, на самом деле, вот на прошлой неделе накрыла Украину. Очень много коллег-журналистов, ну, несколько, да, коллег-журналистов, которые брали интервью, имели возможность пообщаться. Вот как вы думаете, такая э и, вот такое освещение этой всей ее ситуации, да, с, такая медийность Ерофеева и Александрова это нарушение их прав? Нет, потому что мы же понимаем, что они угу. э, находятся, да, они не сами по себе, не к ним домой пришли, да, или не встретились с ними где-то в кафе, чтобы расспросить о том или другом, да. И вот когда с ними общаются постоянно журналисты э, на камеру, да, или под диктофон. Угу. Ну, вот, э, угу. наверное, они не да. сильно мы, свободны в своих Мы, выражениях. мы а... Опять надо начать с того, что мы никаким способом не критикуем и не провергаем а, право украинской власти с этими этих людей задерживать, судить и так далее. Но это должно быть происходить, это должно происходить при а, полных правовых гарантиях. И если мы говорим про Женевские Конвенции про гуманитарное право и законоведение войны, а, мы а, совещались по этому поводу, если вы помните, в начале, когда их, перед тем, как их перевезли сюда в Киев, их показывали, их не допрос в Ютьюбе. Mm -hmm. а, это, хотя и маленьким, но является нарушением их, а, их а, прав по женевским конвенциям, право на их личное достоинство. То есть, скорее всего, эти люди, они а, добровольно, ну, а, не, не хотели, чтобы их лица а, показывали по а, интернету или по, по СМИ. А, надо подумать о них, надо подумать о их семьях и так далее. А, что, вот это такой маленький момент является. А, а потом, то, что, что с ними сейчас будет происходить, а суд и так далее это уже а, внутренние а, пр, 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 вопросы Украины. Ну, э, вот э, Ерофеев Александров говорят, что Предпочитают вернуться домой в Россию, да, это, они предпочитают это, нежели вот открытый суд в Украине, значит, который увидит весь мир. Ну вот, и даже сами они, например, Савик Шустер с ними общался, да, не знают, что их ждет в России, учитывая, что и представители из посольства еще же не пришли к ним. Yeah. Вот. И родственники не идут на контакты, и, и в их стране сказали, что они не военнослужащие дальше. Да? То есть для них тоже это большой вопрос, что их ждет в России. Но вот э, летом 2014 года вот, известные десантники из, из Костромы, которые попались, uh -huh. Uh -huh. Да, потом их обменяли на украинских военных. Вот, uh -huh. Что известно об этих десантниках, о их судьбе? Mm -hmm. yeah. А, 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 а костромки, да, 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 потому что их же обменяли, да, тут уже с Ирафейем Александровым не идет речь об обмене, да, идет речь о том, что будет суд, но вот тех вот тогда обменяли, что с ними, а где они mm -hmm. служат, не служат, mm -hmm. живы, здоровы? Живы. Mm -hmm. <сист> ну мы, мы тоже не знаем, а то, что нас интересует, то есть мы являемся полностью нейтральной страной в, в этом конфликте, нас интересуют именно права человека и в данном случае права за задержанных, заключенных или пленных, а вот, например, нас критиковали, почему вы называете их пленные? они же нет, они же задержанные или заключенные. Дело в том, что просто слово «пленный» это очень широкий оно употребляется очень широко оно относится просто ко всем людям, у которых ограничена свобода передвижения. И как и с этими десантниками, которые вы упомянули, и с этими спецназовцами, и со всеми задержанными в этом конфликте, на них распространяются эти международные конвенции, и их не такие базовые права должны быть просто соблюдены обоими сторонами, несмотря на то, что ДНР и ЛНР никто не признан, и это полностью нелегитимная структура, это не означает, что они не несут ответственность за то, как они а, относятся, например, с украинскими пленными о судьбе их ничего не известно, Нет. да? Спасибо вам за то, что к нам пришли и рассказали о такой информации, да, о, очень нужно. И главное, что есть тоже прогресс в этих вопросах. Да. Я так понимаю, что это означает, что значит, эти все пытки, они будут сходить на нет, не будут так массово распространяться, если будут знать люди, что за это есть ответственность на самом мы деле. Мы надеемся, да, мы надеемся. Один из, ну, конечно, это наша основная цель, чтобы все было расследовано, о чем, о чем, что уже было, что уже прошло, и чтобы этого не было в будущем. И тоже с другой стороны, если будут некоторые позитивные дела, расследования, например, украинских украинских сил со стороны Украины, которые в пытках, и об этом будет, это будет сделано публично, я думаю, это мое личное мнение, просто повысит доверие в правоохранительные органы Украины всей стране, что будет только позитивным Momentum. Спасибо вам, Красимир Янков, исследователь Amnesty International в нашей студии. Оставайтесь с нами, через несколько минут возвращаемся.